Правда? Он на втором этаже, свет тоже горит. Машиналар, жителдердің машиналары ғой. Скорее всего, да? Прям перегородка стоит закрыта. Да? Спасибо. Администратор. Только доставка вышла. Люди сидели, кушали. Они сидели, они обсуждали это же. Я понимаю, ну обсуждают, но они же дистанцию не соблюдали, во-первых. Во-вторых, Здесь было санитарно-эпидемическую норму не соблюдали. 4 человека было. 4 месяца уже. Сейчас 4 человека. Посчитать, сколько человек. Давайте посчитаем. Эфирден говорю спереди, да? Баки, я вам еще раз говорю, ну, мы работаем только на доставку здесь. Sizge административный штраф жазылды. 290 негізінде Қырғыз Республикасының Бұзылар кодексінде.
уполномоченный органдын требованиясына кайрылган үчүн 2020 жылы 10 майдан медианың распоряжениясы чыккан по виду деятельности, которое разрешено с 11 мая 2020 года. Байке, у нас, смотрите, заведение закрыто, во-первых. Во-вторых, мы работаем только на доставку. Тут только свои сотрудники. Повара сидят, я сижу, и курьер сидит. Всё. Курьер деген ошондой болгондо көбүнчө жерден көрүп атасыз, например, в основном на вынос работает. Ишин алдына столду коюп коюп, никого не пускает, там стоят санитайзеры, там стоят дорожки, которые хлором обработаны. И масочный режим соблюдать этим партиям. Помещение, вот давайте просто помещение без маски. Да, наоборот, сейчас мен медик эмесмин, бирок медиктердин заключениясына караганда открытый воздухтан жукпайт, а помещениянын ичерисинде наоборот масочный режим соблюдать этип деп расписание келип калды. И тем более, если посидерниз в жерде, кимдердин отурду билбейбиз, ну кто они такие были? Вот сидели, кушали, вот, ну мы же зафиксировали. Мы же сами кушаем, правильно? Вот допустим, я люди же вышли, допустим, повара урозу. Мы все сидим и кушаем. Отсюда люди вышли, правильно? Но это же никто не будет отрицать, наверное, да? Я Столько людей просто. Никто и не отрицает этого. Ошол эмне бетпеле коюңуз, биздин берген буйругубузду аткарып эле, эртең ошону соблюдать этип, эртеңден баштап жакшы иш эстер. Баке, мы уже как с начала карантина все соблюдаем. Все нормально, в норме. Никто ничего не нарушает. Кто пустил? Заведение еще ни разу не Нет, открыто. одно слово. Посетитель кто пустил? Это не посетитель, Так, кто? это знакомый. Ну, есть такое Это положение, они что также знакомых пускать? Они рабочие здесь работают. Штат спали рабочего сад. Можно знать, вы откуда? Мы представители. А документ у вас Есть, есть да, какой-то? есть, все, тут мобильная группа работает. Сейчас расскажем. Можно только ключиками? Не, мы это чисто для своего. А в помещении что? Это чисто для себя. Ты же в фиксация. помещении снимаешь. Ну, это фиксация. А откуда Ты вы же не на можете? улице же, брат. Ну, это чисто для нас фиксация. Я тебя не снимаю. Ну как не Это снимаешь? наше Давай посмотрим. действие. Ты Я же просто- лица снимаешь? Нет, это наши действия снимаю. Ну ты же лица снимаешь? Нет, это наши действия. Чтобы потом не было. Уважаемый, у нас ведется онлайн фиксация. Давайте не напрягайтесь, хорошо? Сейчас от нас что требуете? Расскажите, что от нас сейчас требуется, что мы должны? У вас должна быть журнал есть. Жена чего? Жена учета. Все начальные сотрудники, например. 3 сотрудника. 3 сотрудника. На данный момент. По идее у нас работают и ночные, и дневные. Это, допустим, дневные. Ночные сейчас должны еще пойти. У нас у всех есть карантин. Хорошо. Эртеңнен келгенде алар термометр болуш керек, журнал болуш керек, температура болуш керек, мында посетителер болуш керек болчу. На вынос закрыто бір посетителер болчу. Мы работаем только на вынос. Там висит то, что мы закрыты на карантин. Вы вещами поставили. Ищите очканда, это давайте, во-первых, то, что мы выезжаем, потому что у нас доставка работает. Каждый раз открывать тоже не вариант. Просто чужие люди просто не будут заходить. И мы, которые люди заходят, мы всем говорим, то, что мы... А вы можете нам предписание дать, показать, что на основании чего? Нет, вы отсюда не работаем. санитарный экологический. Мэрия вернули. Алло, да, слышишь? Управляющий? Алло? Да, слушаю. Основание у нас распоряжение мэрии города Бишкек от 10 мая 2020 года номер 77Р. На территории города Бишкек ведется чрезвычайная ситуация. И там вид деятельности разрешенных до 21 числа список перечень идет. Да. Проблема в том, что у вас тут посетители сидели. Ну, сотрудники столько людей не бывает, во-первых, или. Во-вторых, хорошо, сотрудники у вас по 50 лет, что ли?
не, зачем мне это? Мне это не надо. Тут есть управляющий администратор. Мне хватит этого. Что, по телефону мне что-нибудь спрашивать? Ну, если так интересно, то что такое? Ты там? Так, Николай. Мы возьмем. Выявили факт нарушения зафиксировано. Сколько сейчас? Перечень видов совершенной экономической деятельности во время действия ограничительных мероприятий карантина на территории города Бишкек. Согласно приложению, я это все не буду зачитывать. Вот теперь перечень. Предприятий, занимающихся производством переработкой, да, сюда вы не относитесь. Деятельность медицинских учреждений, сюда тоже не относитесь. Деятельность работы, нет, в сфере финансовых услуг тоже не относитесь, да? Так, вот. 9 пункт. Пункты общественного питания, включая точки быстрого питания, только на доставку. Видите? Тут не прописано, что вот, здесь принимали, того Ну, еще принимали. это вот просто сегодня у нас так получилось, а так мы в это время просто так тихо сидели, работали на доставку. Это только на сегодня. И сейчас ваша управляющая у меня интересовалась, что она нарушила. Давайте, я вам сейчас зачитаю. Согласно Кодекса Кыргызской Республики о нарушениях, статья 293, 293, Магнитский закон. Невыполнение или ненадлежащее выполнение законного решения, предписания, распоряжения или требования уполномоченного органа, видите, да, влечет к наложению штрафа второй категории. То, что тема является распоряжением мэрии города Бишкек. В данном случае уполномоченный орган. Вот, оно издало распоряжение, вы должны будете соблюдать во время чрезвычайной ситуации. Хорошо, давайте, это просто она даже сама не в курсе, это Не, может- если да, может быть действительно люди она- не в курсе, она вот не я в курсе, ознакомливаю. это просто мы, вот по нашей вине, мы сегодня просто так вот получилось, просто своих знакомых примеры. Это мы еще от нее получим, конечно, еще такого. А за чью-то вину надо будет теперь штрафовать кого-то. Ну, теперь, я не знаю, нас-то по-любому сейчас он не накажет. Так, как быть, с управляющим переговорите, да?
Объясните ситуацию. Ну, Так, я если объясню, тут, конечно, если всё заведение не хорошо. виновато, мы сейчас как бы на частного лица поставим. Если вы виноваты, данная вторая категория, по данному статью штраф будет составлять 3000 сомов. Вот, давайте мы вам выпишем протокол. И в следующий раз будьте добры, пожалуйста. Для вашей безопасности соблюдайте. Хорошо? Хорошо, ладно. Мгм. Все? Так, мы сейчас кардинально не будем тогда принимать. Протокол пока составим. Так, ваши паспорты данные. Ага, сейчас. Вон за сортиром, за деревянным. Перебегает, перебегает. Да, конечно. Ага. Да, вот сейчас он придет, да, сейчас мы его сделаем, потому что где это вообще? Вот, видите, пожалуйста, соблюдайте. Все, я уже Вот я вам даже могу подсказку дать. Перед входом, да, стульчик поставьте туда, санитарно-обработающий дезинфекционный санитайзер. И все, клиентов лучше сюда не пускать, на улицу отправляйте, и вам будет так безопасно, и так полезнее, так скорее всего. Потому что многие кафешки сейчас так и работают. вообще что, когда открывать, не слышно было, не слышно пока. Так, есть перечень 21 числа, второй степени, Мы не попадаем, да? вы, скорее всего, нет. Второй этап перечень, 21 с 1 июня уже третий этап. Ну, в третьем этапе я не знаю. То есть список есть. Но второй есть, но там нет. Ну, только терпели, потерпели. Вообще, ну что делать? И Бак Мурза, Собака Бак пятнадцать. Мурза, возьму какой-то отнесение. Ну это теперь до 1 июня, что ли, да? Я даже боюсь сказать. Да. Ну, там же прописали от зависимости от эпидемиологической обстановки в стране. Так, сегодня же 16. Ощущение, да, вот проходит?
Как? Освещение, говорит, у вас какое? Ну, так. Nerede oturuyorsun? Здесь? В Бишкеке. Так. Городок стоит. Городок строителей, дом 5, квартира 16. Городок строителей, дом 5, Квартира 16. квартира 16. Артисты где проводят? Там, где? Так, номер мобильного телефона. 0500 01 21 22. Так, стационарного номера нет у вас? Нет. Адрес данного заведения можете сказать? Токумбаева 24/А. Улица Токумбаева, да? Улица Токумбаева, 24/2. 24, Дробь дробь А. 2, да? А. Мгм. А, еще А есть? Мгм. Кахина Тумили. Как? Кахина Тумили. Конвей. Al Tokumbayev qancha adres? 24/2. Название КПП? Ганвей.
Мурза, смотрите теперь. Вы со своим нарушением согласны? Я ей уже прочитал распоряжение Мерина. Согласны, да, с нарушением? То, что мои знакомые здесь были? Да. То, что вы просто нарушили, ваши знакомые были. Мы сейчас просто административный штраф составим. Всё, И все. Так, пожалуйста, идем. Объяснение правонарушителя. Да. Сейчас понимаешь? Мне все это достойно примет чакру на свете. Убить неместно даже завершить слух. Модерге немеге. Фамилияңызды, инициалыңыз, фамилия, инициал, дат. Подпись. И внизу подпись, пожалуйста. А вот вы кто? Пресс-служба мэрии. Пресс-служба мэрии? Да. А для чего вы снимаете? Какой мотив? Мы идем. У нас А? идет рейд. Рейд идет по городу. Так, ваша должность какая? Администратор. Администратор, да? Визионных устроились. Где-то. Жанна или дата. Паспортыңыз. Так, Мырза, сізге протоколдың копиясы. Қазір сізге өзіңіздің праволарыңызды түсіндіріп беремін.
согласно 314 статьи Кодекса о нарушении Кодекса Республики, был составлен административный штраф в размере 3000 сомов. Протокол внесены мои данные, как уполномоченного органа, также ваши данные. Вы согласны, да? Так как данным нарушением вы были согласны, было выписано постановление об наложении административного штрафа, который этот штраф вы должны в течение месяца оплатить. Постановление вступает в силу по истечении 10-дневного срока. В случае несогласия с моим решением вы можете обжаловать в судебном порядке в течение 10 дней. С 11 дня она будет действовать юридическую силу. Хорошо. В течение месяца вы должны будете оплатить. В случае неоплаты комиссионно будет вам начисляться пеня. Комиссия решит начислять пеню до 100-дневного срока. До 100-дневного срока, а вот это 3000 сомов удвоится в процентном соотношении вдвое. Это 6000 сомов станет. В случае неуплаты 100-дневного срока мы передаем данный материал судебно-исполнительного органа об взятии данного средства, денежного средства принудительного порядка. Менің істерім қарымайыныздар, бірақ неме бақырға кешікті жауап Телефон уберите, лучше пожалуйста. беріңізге давай Телефон уберите, говорю. в любом банке, почте, да, в банке. А данные куда? А данные вот она уже, в протоколе она все имеется. Все нормально, все. Все, сзади протокол. Пожалуйста.